слава Богу, за этот день, что мы живы, здоровы. И самое главное, то, что мы можем прийти в Дом Божий, видеть друг друга, это очень ценно и драгоценно. Видеть друг друга живыми, здоровыми, видеть светлое и ясные лица, и понимать, и знать, что мы народ Божий, и самое главное, то, что мы имеем спасение, и мы на правильном пути. Хотел поразмышлять, поделиться вернее, мыслями, которые меня чуть-чуть насторожили, встревожили. В принципе, это словно Библия говорит об этом. И сам Иисус говорит об этом, я сейчас зачитаю. И апостолы об этом говорят. И меня привели на э, мысли на это размышление. Э, мы живем в этом мире, и понятное дело, что мы очень, ну, телефон это как бы второе имя наше, да, соцсети, вот, э, Facebook, э, YouTube, канал, и, соответственно, э, мы видим людей, которые там посты кидают, да кто пустит, мы видим события, которые происходят пастырей разных, которые делятся словом, своими мыслями, своими какими-то рассуждениями. И сейчас это, в принципе, это такой ну, э, бум, потому что свобода, любой, кто хочет, кто захочет, может снять свои мысли, свои размышления, свои какие-то идеи свою какую-то новую концепцию понимания Слова Божия и это выставляет на показ. И, соответственно, раз, раз. и, соответственно, понятное дело, что нам кидается это в глаза, и мы читаем, смотрим, вот, и и принимаемся этим, да. И я увидел много ситуаций. Конечно, сейчас, понятное дело, у нас идет война, и церковь, и понимание многих людей, э, верующих, да, и пастырей, вот, и учителей, и служителей, э, мнение многих разделяется по э, каким-то, по слову, ну, ч, э, по ситуации, которая сейчас происходит. Это что касается там э, войны, оружия, отношения верующего человека, брать оружие, не брать, идти на войну, не идти, взгляды, отношения к этому всему. И много увидел расхождения, и так понимаю, что церковь и многие братья и сестры разделились в этом. То есть получается, что эта ситуация, которую мы сейчас имеем или видим, да, она э, повлияла на нас, на верующих людей, э, особенно в церкви, чтобы в церкви люди разделились со своим мнением. То есть получается, в принципе, это идет такое... А, вот, м, р... Друг другу мы об этом не говорим, но идет какое-то вот разделение в этом отношении. И я конечно, был возмущен многими э, пастырями, которые я увидел в Ютубе и в Фейсбуке многих э, Не буду говорить имен, но сама суть, что э, свои мысли на этот счет они тоже трактуют по Слову Божьему и тоже говорят Слово Божье и читают Слово Божье. И я хотел сказать о том, что говорил, предупреждал Иисус, вот Матвея 24. Буду пытаться быстро. Матвея 24. Всем известный стих, да? Иисус в 4 стихе говорит Иисус сказал вам в ответ, берегитесь, чтобы кто не прелестил вас, ибо многие придут под именем моим говорит, я Христос многих престят. Ну, дальше пишется о войнах, о том, что будет не ужасаться нам. Потом Ефесянам 4. Э, оказывается, эта тема, она еще была в те времена. Сам Иисус об этом говорит, о том, что будут превещать нас, о том, что будут эти превещения, э, разные учения, разные догмы. По Слову Божьему. Ефесянам 4 4.14 да? Тоже Слово Божие говорит, дабы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром учения, по указку человека, по хитрому искусству обольщения. Опять об обольщении говорится. Ну и самый э, центровой стих, э, который я как бы исследовал, читал и понимаю, что э, Павел пишет колоссам э, в то время, э, когда он написал колоссянам это э, послание, тогда было учение, гностики такие были. Они опровергали божественность э, Христа, и они э, Говорили о том, что Христос был э, пришел не во плоти, а как бы был ангелом или духом. Вот. То есть они э, ну, обольщали других людей, вот и многие увлекались этим. И Павел написал об этом. Вот. И вот прочитаю, так, со второго стиха Колоссянам второй стих со второго стиха, дабы утешили сердца их, соединенные в любви для всякого богатства, совершенного разумения, для познания тайны Бога и Отца и Христа, в котором сокрыты все сокровища премудрости и видения. Это говорю я для того, чтобы кто-нибудь не прельстил вас вкрадчивыми словами, ибо хотя я и отсутствую телом, но духом нахожусь с вами и радуюсь, и видя ваше благоустройство и твердость веры вашего Христа. Посему, как вы приняли Христа Иисуса Господа, так и ходите в Нем, будучи укоренены и утверждены в Нем, и укреплены в вере, как вы научены, преуспевая в ней с благодарением. И дальше он вот стих, смотрите, братья, чтобы кто не увлек вас философией и пустым обращением по преданию человеческому, по стихиям мира, а не по Христу. Павел был взбудоражен этим, потому что это учение распространялось, и многие, я так понимаю, верующие увлекались этим и отходили. И он написал это послание. И я понимаю, что эта тема об обольщении, и это сейчас мы это видим, о том, что происходит, как Слово Божье коверкают Написано, что Божье Слово и это полнота, полнота, наполняющая все во всем, а не какие-то человеческие догмы или человеческие взгляды. И тут он говорит о том, что смотрите, братья, чтобы кто-нибудь увлек вас философией и пустым обращением по преданию человеческому. По стихиям мира, а не по Христу. Стихия этого мира вот это принципы взгляда этого мира ошибочное построение о философии Павел написал мы понимаем что тут он говорит о философии человеческой потому что понимание слова философия это любовь к мудрости мы уже говорили к познанию мудрости уже два воскресенья говорили братья о мудрости о познании мудрости и а тут он говорит не увлекались философией, то есть он говорит, что есть философия, еще другими словами, есть человечество, которое э, строится на базе того, что происходит в мире. И соотношение, соответствие э, это э, человеческая философия, потому что она не базируется на слове Божьем, она не в поиске, она наоборот Просто то, что пришло в голову, или какие-то желания, или свои какие-то мысли, и мы их выставляем на показ. И, э, знаете, то, что мы все слышим, и все то, что мы видим, да, вот мы слышим разные проповеди, мы в соцсетях слышим и видим, что происходит. Э, наше восприятие к этому всему, ну напрямую, просто в корне, в корне зависит от нашего духовного состояния. Какое наше духовное состояние, такое наше восприятие слышанного. Потому что э, если наше духовное состояние нет поиска Божьего, да, и мы, соответственно, конечно же, игнорируем чтение Слова Божьего, это самое главное, что есть. Вот, потому что э, все, что мы слышим, мы видим мы должны проводить через Слово Божие. И наше духовное состояние, оно в таком положении, в котором мы сейчас находимся, да, напрямую зависит от того, как мы слышим. И Дух, который живет наш Христом, Он слышит, когда говорится вещи, которые обольщают или которые настораживают, и это не есть. Мы начинаем искать, это начинается поиск. Любая проповедь, которую братья проповедуют и говорят, Первым делом, что они делают, они просят у Господа, чтобы Бог давал откровение и понимание Слова, чтобы донести церкви. И, соответственно, конечно же, все не человеческим, не человеческим строится, а через Слово Божие, через познание Слова Божьего. И Павел пишет сверху тут, «будущие укоренены и утверждены в нем, и укреплены в вере». Укоренены. Это укоренены, вот, это э, так. <laughs> утверждение. Это значит быть твердым в слове Божьем. Э, и если мы, я просто по себе смотрю и сужу э, на данный момент, если я... Я, как бы, этот барабан, знаете, вот я вот всегда, э, как барабан всегда это хотел, звук есть, говорю, вот, э, нужный инструмент, вот я нужен, вот, а внутри пусто, а внутри пусто. И пусто только тогда, когда я не пребываю в Слове Божьем. Самый главный аспект нашей жизни — это Слово Божье. И Печально то, что, понятное дело, мы все здесь, я уже здесь всех многих знаю, 19 лет я в церкви. Вот, и мы э, до такой степени уже э, напичканы, наслышаны Словом Божьим, да? что нам кажется, что мы, нам уже не надо это Слово Божье чтение. Потому что на любую фразу, на любые мысли, на любые это... Мы уже знаем, кому что сказать. Оно уже, как, знаете, это как я, э, есть мышечная память. Вот. Пастырь сказал о мудрости, у меня мышечная память сработала, я это запомнил, уже с кем-то делал хвиту, я уже это рассказывал. Не анализируя, не вникая в Писание, не интересуюсь. И из-за этого мое духовное состояние, оно, конечно, соответственно, в упадке. И то, что я слышу, или то, что я вижу. И те взгляды на происходящее, те мысли, которые пастыря говорят, мужи Божии говорят, которые, э, они, ну, я их могу спокойно принимать и наполняться этим. Вот. Э, но это называется, Слово Божие говорит, обольщение, если мы не укоренены и не утверждены именно в Слове Божьем. Мой, мой призыв и моя мысль о том, чтобы мы... Э, это хорошо, когда мы слушаем проповеди, это хорошо, когда мы э, имеем общение друг с другом. Но я понимаю, что Слово Божье говорит, я вот зачитаю, но последок это... Опять же, это Иисус говорит притчу. Иисус говорит притчу. Так? Шестая глава Луки, 48 стих. Шестая глава Луки. 48 стих. Он много говорит тут Иисус, но вот он говорит мысль. Он говорит мысль о сердце, но это неотъемлемая часть нашей жизни, то, что наше сердце находится, вот эта полнота Слова Божьего, которую мы только можем получать от Слова Божьего, потому что сам Христос это есть Слово Божье. И потому ответы, которые мы ищем, или ответы, или э, то, что мы слышим, мы можем только через Слово Божье исследовать и понимать, на правильно ли мы пути, э, правильно ли, братья, э, постыря, или учителя, или друзья наши говорят, э, касается много чего, только исследование Слова Божьего. И добрый человек из доброго сокровища вносит да? так. Всякий, приходящий ко мне и слушающий слова мои, и исполняющий их, скажу вам, кому подобен. Он подобен человеку, строящему дом, который копал, углубился и положил основание на камне. Почему, когда случилось наводнение, и вода наперла на этот дом, то не могла поколебать его, потому что он основан был на камне. Он был основан на Слове Божьем. Наше основание – это Слово Божье. И Слово Божье это не цитаты, вырванные из текста. Это не наши какие-то догмы, какие-то человеческие размышления. Написано, как Павел пишет, по стихиям этого мира. Стихия, стихия этого мира — это то, что происходит сейчас. Каждый хочет сказать свою правду, какие-то свои мысли, которые могут увлекти. И Павел настораживает. Иисус об этом говорит ученикам, о том, что будут таковы будут таковы, которые будут полещать и обольщать. И будут говорить правильные слова, будут говорить Слово Божье, Слово Божье, по Слову Божьему. Но вот суть какая. Он подобен копал, углубился и положил основание. Наше основание. Это вера наша, это Слово наше. И потому углубился это труд. Это наш труд. Это тогда, когда мы видим, слышим. И что-то нас это касается, мы открываем Писание, оставляем все и начинаем углубляться. Мы начинаем углубляться, потому что только через это мы можем положить основание внутри себя, в сердце свое. Да, никто никогда не смог нас обольстить вкрадчивыми словами или хитрыми словами, которые, которые мы сейчас мы просто очень много в Ютубе, и сейчас там среди пострелей э, произошла ситуация после э, ну, диалоги. И слушая их, э, кто-то скажет, так а зачем ты это слушаешь, так зачем оно тебе надо? Живи себе там это хотел, читай слово, у тебя семья, у тебя дети, это хотя. А ну -то, да, ну а Павлу это надо было интересно. Ну Павел же что же, он же ж контролировал, он же видел, он же смотрел. Он видит, что происходит какая-то ситуация, что люди, что люди обольщаются другими какими-то учениями. И он пишет, писали это, ну, этой церкви пишет послание. Это послание, потому что его это цепляет, потому что он переживает за это. И мы как ну, верующие люди, видя что-то не то или неправильно, мы имеем на ну, это... оставлять друг друга, учить друг друга. Если я переживаю за братьев и сестер, которые в нашей церкви, то я обязательно скажу, брат, подожди, а какую, какую ты мысль, откуда ты эту мысль говоришь, что ты говоришь, давай по диалог какой-то это, потому что говорить, как вот многие говорят, это хорошо, но приятно было бы интересно иметь диалог. Когда есть диалог, ты человеку и оппоненту можешь сказать, подожди, ты говоришь эту мысль, а на чем ты ее строишь? Вот нам, покажи мне, а ну давай. И потому, да, хотел просто еще раз, мы это все знаем, все это понимаем, мы знаем это, но э, напоминаю, просто еще раз говорю, все, что мы слышим, все, что мы видим, все, что происходит вокруг нас, мы должны исследовать через Слово Божье. Вот наша вот наша позиция, потому что я понимаю, что, ну, если быть откровенным, каждый это э, может сказать э, сам себе в сердце своем. Сколько раз за неделю он открывает Слово Божие? Сколько раз ему интересно вообще углубляться в это? Потому что вроде мы все знаем, у нас на все есть ответы. У нас мы, мы в правильном положении пьем. Дебошили, ничего не делаем худого, но слово Божие говорит, что э, что многие, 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 это говорится за верующих могут быть обольщены и, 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 и разным родом учением или взглядами вот, на те события, на те ситуации, которые у нас происходят. Поэтому я хотел себя взбудоражить и взбудоражить каждого, потому что э, наше основание – это Слово Божье, чтобы мы все проводили через Слово Божье, через Писание. Слово Божье написано, на живо и действенно. Слово Божье, оно Бога вдохновенно. Словом Божьим мы побеждаем лукавого. Словом Божьим мы выгоняем, мы приняем мысли эти, которые приходят извне послушания Христу. Да благословит нас Господь, чтобы мы были не только слушателями, как мы слышим Слово Божье, да, но еще и исполнителями Слова Божьего. И чтобы мы в действительности, как Слово, как и говорит, и чтобы мы, мы углублялись, копали, копали, углублялись и эту э, основу, основу, основу Слова Божьего откровения Божьего мы имели в сердце своем, чтобы вот никто не смог обольстить нас вкрадчивыми словами и какими-то хитрыми сплетениями слов, своими мыслями, своими какими-то взглядами. Ну вот, так хотел поделиться и молимся. Господи.